Итак, всем привет, с вами снова Егорка, и мы начинаем наш новый обзор. Ну и сегодня наш обзор пойдет по одной такой великолепной штучке, вот как она примерно выглядит, как искусственный камин. Вот, сейчас камин не горит, нажимаем, опа, и огонь. Опять нажимаем, нет огня, нажимаем, есть, нажимаем, нет, и так далее. То есть, ну, периодически там нужно будет выполнять огнево. Отлично. Вот, занимает эта конструкция довольно не так уж и много места. Можем даже вот это убрать с этих сторон. Будет еще меньше. То есть вот вся эта конструкция занимает вот столько вот места. Итак, что ж, начнем. Нам понадобится, во-первых, нам понадобится красная пыль. Ай-яй-яй. Так, вот, аккуратно. 2 липких поршня. Факел. Рычаг. Именно раздатчик, не выбрасыватель, а именно раздатчик нужен будет. Потом возьмем, например, для оформления такой же блок лазурита. Возьмем там, где может гореть огонь, это адский камень. Ну и все, оформление пока не буду делать. Так, как вы видите, вот такая вот штучка. Ровно один блок вниз. Ставим. И так, ставим сразу вот такие вот штучки. Ставим Блин. Ну ладно, сейчас сделаем. Ставим здесь здесь вот выбрасыватели. Еще раз чистим, давайте. Вот, отлично. Почти. Ну, тут еще останется именно. Создаем, ну, вроде такую вот рамочку. Создали. Так, теперь смотрим. Тут давайте тоже уже заставим. Все. В принципе, сейчас почти буду готова. Значит, сюда давайте еще поставим блок. Сюда вот так вот. Так, зажимаем Shift. Ложим сверху красную пыль. Извините. Блин, выскочила. Такое часто бывает. Так. Блин. Вот сюда вниз. Давайте, так не видно. Так, вот давайте также синим все сделаем. Так, тоже вот сюда блок поставим. Спускаем. Ставим блок. Сверху красную пыль. Сейчас нажимаем. Ставим факел. Проводим. Ну, так, на всякий случай, хотя, в принципе, можно не проводить. Итак, давайте попробуем. Ну, вроде бы, как бы там сказать, мы все сделали правильно. Ну, я не уверен. Давайте проверим все. Так, вот, все, положили. Все отлично работает. То есть, в принципе, такая вот вещь у нас появилась. Ну, это я вам показывать не буду. Это дверь, которая закрывается. Ну, там сделано не совсем корректно. Неудобно, поэтому... Давайте-ка... Ладно, ну, это я так просто показал. В следующей части
Будут, короче, я буду еще выпускать плейлисты. Будет отдельное специально там отдельный раздел. Строим дома. Вот этот дом чисто построен из земли и камня. То есть там из стекла. Там, в принципе, это все мы можем найти в реальном мире построить. Вот, там это я вам потом покажу. Короче, в принципе, мы сделали вот такой вот камин. Вон он. Вот таким образом он работает. Вот. Все, отлично. Всем пока. С вами был Егорка. И ждите новых видео. Так, пока-пока.